дальше уже ничего не будет. Это все. Это все. Жизнь прошла. Меня нигде не любят. Меня там за дверью ругается мать с кем-то. Телефон. Я не буду больше выкладывать видео. Потому что кто-то из, ну, кое-кто, так скажем, скорее всего, подставил меня благодаря моим видео. А может и нет, это моя паранойя. Уже не важно. Больше не будет разговорных видео. Пошло оно все нахер. И тех видео трешовых не будет. Ни за какие деньги. Ничего не будет. Ничего. Я не хочу больше этого. Я устал. Вы используете эти видео против меня. Пожалуйста. Моя мать до сих пор с кем-то там... Короче, как меня заколебало это. Про чертову машину. Давайте еще придумайте какую-нибудь гадость против меня. Я знаю примерно, кто мог сделать это. Я знаю. Спасибо тебе. В кавычках. Хороший друг. Детство. Давайте. Я не буду больше ничего говорить. Я не буду вообще ничего кладывать, кроме молчаливого рисования. Мне все равно. Хватит уже. Я никогда не чувствую счастья и радости, в отличие от окружающих. Мне плохо, очень. Я боюсь изменений обстоятельств. Я не хочу больше приходить туда. И видеть изменения, как рушатся те обстоятельства, которые были. Я не хочу слышать ничей голос. Не хочу никого видеть. Я хочу просто забыться. Исчезнуть. Не просыпаться завтра утром. Не хочу просыпаться никогда. Никого не призываю. Если кто-то, кое-кто, точнее, кое-кто, я предполагаю, кто это сделал, я больше не буду выкладывать разговорные видео никогда. Спасибо тебе, чувак. Больше не будет видео. Твое достижение не такое уж и великое. Ты ликвидировал просто дворника. Всего лишь дворника. Отнял у меня работу, молодец. Больше не будет видео разговорных. Спасибо. Если это так. Скорее всего, это так. Ведь тебе ничего не стоило это сделать. Какая же разница, я не хочу это обсуждать. Don't have you. Все бессмысленно. Надеюсь, сейчас я сдернусь, лягу и забудусь. Я ненавижу завтрашнее утро.
послезавтрашнего. Я больше не буду ничего откладывать. Пошло нахер. Радуйся своему достижению, братан.